Друзья мои, привет всем! Добро пожаловать на мой канал. Ну что ж, постепенно холодает. На улице сейчас у нас 6-8 градусов днем. Ночью до нуля температура практически опускается. В общем, пришли холода. И появились в моем Rio X первые проблемки. Кто-то, возможно, скажет, что это вовсе не проблемы. Но, друзья, кто на меня давно подписан, тот уже знает, как я отношусь придирчиво к различным посторонним шумам, к различным скрипам в автомобиле. В общем, я не могу терпеть, когда в автомобиле что-то шуршит, скрипит, шумит. Меня это прям раздражает. Так вот, о чем я? Смотрите, я вот этот момент похолодания немного упустил, потому что мы всей семьей болели ковидом. Я 10 дней из дома не выходил. Но сегодня сидел я в чате в своем телеграм-канале, общался с ребятами. И многие начали там жаловаться, выкладывать видео, что у них с наступлением холодов начали скрипеть ужасно сильно сиденья. Я сегодня как раз вышел наконец-то из дома, мне надо было по магазинам покататься, сажусь в автомобиль и тут же замечаю, что у меня точно так же ужасно скрипит сиденье. Прям просто ужасно, друзья, меня это прям убивает. Кстати, напишите в комментариях, у вас скрипят, шумят сиденья или нет. Сейчас я вам покажу, как они скрипят, как шумят, и постараюсь высказать вам свое мнение, выскажу, из-за чего, скорее всего, этот шум вообще происходит. И да, друзья, обязательно подписывайтесь на мой телеграм-канал, у меня там очень много полезной информации по корейским автомобилям, вообще по автомобилям. Нас там уже больше 4000 участников, и у нас есть большой чат. На чат также обязательно подписывайтесь, там вы можете задавать вопросы, вживую общаться с владельцами автомобилей, именно корейских автомобилей. Да и не только, я думаю, там у меня и участники есть с другими автомобилями. В общем, ссылочки в описании под видео оставлю. Так вот, смотрите, у меня такой же ужасный скрип, при этом на X-Line у меня этого скрипа не было. И я уже догадываюсь, из-за чего он возник. Я думаю, что Kia просто в рестайлинговых автомобилях решила сэкономить. Давайте сейчас покажу вам, как ужасно скрипят сиденья. И с вами попробуем решить, как от этого избавиться. Кстати, если включить подогрев сидений, вот я с подогревом днем катался, скрип практически пропадает, потому что сиденья прогреваются. Но сейчас вот я пока в гараже был, сиденья остыли, и опять скрип начал появляться. Когда едешь, понятно, вроде бы ничего не скрипит. Ну, сидишь же спокойно, и скрипа нету. Но стоит пятой точкой пошевелить, и прям скрип этот просто убивает, если особенно музыка в машине выключена. Вот давайте сейчас я попрыгаю, попробую вам показать, как сиденье скрипит. Но это еще, друзья, не сильно, потому что, опять же, сиденье маленько прогрето, а когда автомобиль холодный, скрип просто ужасный. Ну, давайте, наконец, покажу. Так, друзья, я был вынужден сменить локацию. Смотрите, сиденье шумит в основном вот в этих боковых местах, вот в этих поддержках. Здесь, если надавливать, шума никакого нету. А вот здесь, смотрите, просто ужас. Соответственно, если вот сюда давить, это место играет. И опять же происходит вот этот скрип. Здесь то же самое. И здесь. Давайте еще водительское покажу. То же самое. Смотрите, здесь давим, ничего нету. Здесь просто ужас. Вот здесь поменьше вроде бы. Проверьте у себя, у вас также, если вот в эти места давить, сиденье также шумит или нет. И напишите обязательно год выпуска вашего Рио. И шумит у вас сиденье так или нет. И знаете, друзья, здесь мне вспомнились строчки из песни. Опять скрипит потертое седло. Ну, блин,
Седло-то совсем не потертое, автомобилю всего 3 месяца. Kia, как так? Как так? Блин, ты меня опять удивляешь. Итак, смотрите, в чем же дело. Почему так шумят сиденья? Это мое мнение, а вы свое мнение напишите в комментариях. Смотрите, еще когда на X-Line мне меняли каркас спинки, вот этой спинки водительской, внутри у меня меняли металлический каркас целиком, я об этом видео записывал, рассказывал вам, по гарантии там ремонт был. Так вот, мастер, который мне это делал, сказал: если будешь сам разбирать сиденье, не вздумай убирать вот эту ткань. Он мне показал, там такая тоненькая ткань была внутри. Если, говорит, ее уберешь, то сиденье начнет скрипеть. То есть проложка там была. Так вот, я думаю, что здесь, скорее всего, в рестайлинге эту проложку Kia убрала и решила на этом сэкономить. И почему именно вот в этих местах шум происходит? Потому что здесь металлический каркас, металлические, так скажем, пластины, если разобрать, вы увидите. И сразу к пластине подходит вот этот вот губчатый материал, сам вот этот мягкий материал. И просто он обметал, когда мы вот это вот все шевелим, он именно издает такой шум. А по идее там, я так думаю, должна быть вот эта проложка, чтобы шума не было. Скорее всего, проложку убрали. И теперь, когда сиденье холодное, металл холодный, этот поролон так шумит. Можно, конечно, разобрать сиденье, все это посмотреть. Я сейчас пока этого делать не буду. Мне, честно говоря, лень разбирать сиденье. Но вот когда буду делать электрический поясничный упор сиденья, когда я, наконец, его куплю, вот тогда разберу, и мы с вами сразу посмотрим, есть там проложка, нету проложку. Нету проложку. Вы напишите в комментариях, может быть, вы уже разбирали, может быть, вы к дилеру по гарантии обращались и вам этот скрип устраняли. Кстати, думаю, да, можно и к дилеру обратиться по гарантии, но не уверен, что он будет это исправлять, потому что, опять же, в сервисной книжке написано, что посторонние легкие шумы, скрипы, не влияющие на работу на ездовые там характеристики, что-то такое, к гарантии не относятся. Так что я уверен, если к дилеру обратиться, скорее всего, дилер откажет. И я бы обратился, но мне сейчас опять же 100 километров до дилера, из-за этого ехать мне не хочется. Поэтому либо я, когда буду подпор делать, разберу, посмотрю, и может быть какую-то ткань проложу и от скрипа избавлюсь. Либо, когда к дилеру поеду, попробую по гарантии обратиться. Но сейчас разбирать сиденье точно не буду. Кстати, друзья, с наступлением вот этих холодов я заметил не только вот этот минус в сиденье, но я обнаружил большой плюс, существенный плюс, который мне в Rio X очень понравился. Но об этом я вам расскажу в одном из следующих видео, что я нашел в Rio X. Думаю, кто уже давно Rio X владеет, либо Rio 4 рестайлинг, тот уже этот плюс нашел. Но я вот его только обнаружил. В общем, в одном из следующих видео я вам об этом расскажу. В общем, друзья, вот такое видео, вот такой минус. Мне этот минус очень не нравится. Я не люблю, опять же, посторонние шумы и скрипы. Но будем ездить, будем смотреть, как дальше будет. Надеюсь, сильнее скрипеть не начнет, когда уже зима настанет, снег выпадет. А может, наоборот, скрип этот пропадет. Опять же, буду держать вас в курсе. В общем, все полезные ссылочки в описании под видео. Переходите, подписывайтесь на телеграм-канал, подписывайтесь на этот канал, потому что у меня много интересных и полезных видео, и впереди будет много интересного и полезного. На этом сегодня у меня все. Всем удачи на дорогах, встретимся в следующих видео. Всем пока-пока.